Относительно вообще стратегии продвижения именно компании, независимо от типа ведения бизнеса, это автомобильный бизнес, бьюти-сфера, неважно, ресторан, там, всегда большинство владельцев или менеджеров, которые отвечают за продвижение, они стараются упростить все задачу идти путем наименьшего сопротивления. И таким образом выбирает один-два направления, а на все остальные ложат болт думаю что одного достаточно ну например всем известный инстаграм что женская что мужская аудитория считают что там полно клиентов и можно не напрягаясь не создавая никакие сайты стратегии тактики креативы просто там долбить инстаграм до потери пульса и все будет чики-пики в принципе частично это ну Верно, потому что в Инстаграме реально можно очень хорошо зарабатывать, вести бизнес. И, и как и по женской аудитории, как по мужской. И у нас много кейсов хороших, успешных, где там продажи в сотни процентов за несколько месяцев удваились, утраились и так далее. Но никогда не нужно забывать, что суть вообще бизнеса быть там, где твой клиент. А наш клиент, он находится везде он не только пасется в Инстаграме, он также сидит и в Фейсбуке, он также смотрит видео в Ютубе, он также клацает ТикТок и залипает те видосы. Он также использует Google, чтобы найти какие-то или места, или товары, или услуги. И суть именно успеха комплексного подхода в том, что бизнес должен быть везде. И он должен быть везде качественно репрезентован. Потому стратегия, именно, которую я уже веду около 14 лет, и она всегда дает позитивный результат, там вопрос только как быстро, никогда а как быстро, вот там от одного месяца, второго месяца до там нескольких месяцев, смотря какая ниша, количество конкурентов и так далее, какие у нас ресурсы на старте, и вот мы говорим, что у нас есть не только Инстаграм, у нас есть и Google реклама, и SEOшка, я, я позже объясню, что это. Вот эти два инструмента уже могут давать э, теплых клиентов, которые ищут то, что у вас есть. Например, просто забивая услугу Google, тем более, когда идет вот такое массовое, грубо говоря, перенаселение, потому что много выехало и из России, и из СНГ, и из Украины, сейчас валят с Польши сюда. И сейчас не всегда люди находят по рекомендации то, что они ищут, потому они используют альтернативные источники. И в том числе и соцсети в том числе и общение в директе с другими людьми в том числе и с гуглом потому если бизнес есть в гугле то уже это там 50% успеха смотря как реализована посадочная страница то есть сайт потому вот эти два инструмента традиционно в любом бизнесе дают, дают хороший результат дальше мы переходим к тому что мы обязательно используем инстаграм обязательно используем facebook youtube и tiktok Позже на скринах я покажу, как это все влияет и, и на что это дает. Потому тот, кто использует вот такой комплексный подход, он всегда будет иметь результаты. Потому в идеале компании любому бизнесу от малого до среднего, до большого, нужно быть везде. Понятно, что ограничение ресурсов всегда будет сказываться, всегда будет диктовать какие-то условия, но я вам скажу так, достаточно одного человека, чтобы запустить вот это все, сделать это системно, и чтобы с этого, с каждого ресурса или в комплексе был хороший выхлоп и позитивный результат в плане и прибыли, и охвата, и узнаваемости компании, лица и специалистов. В идеале используется вот такой ассортимент, сюда еще добавляется и Телеграм. И когда мы вот используем такой массовый подход, он увеличивает количество клиентов буквально там с первого месяца. При этом затраты идут как на оплату обычного специалиста, то есть одного человека с команды. Но за эти деньги вы там получаете там, в 3-4 больше выгоды. Основная задача, чтобы качественно вы делали свои услуги и клиенты были довольны, чтобы не было не только позитивной сарафанки, а еще и негативной. Потому что один негативный отзыв убивает 25 потенциальных клиентов, которые могли бы о вас узнать и прийти к вам. Переходим к практике. Есть у нас один владелец бизнеса, у которого есть два автобизнеса по направлению. Это сдача автомобилей в аренду и автосервис, который он открыл, кажется, три месяца назад. И вот мы можем посмотреть. Это сервис, который позволяет мне видеть индексацию сайта. По каким ключевым фразам, на какой позиции сайт находится по городу Валенсии. Мы можем увидеть, что сайт сейчас находится по практически 500 ключевым фразам в топе, в топ первые страницы. И видим, что постоянно идет прирост, потому что мы ее качаем. Вот зеленая стрелка, это говорит о том, что поднятие было. И как мы можем увидеть, тут идут и как общее направленные запросы, типа ремонт глушителей авто Валенсия, автоэлектрик Валенсия. Вот давайте посмотрим сейчас, правду ли нам говорит сервис или он нам лжет. И вот мы убиваем автоэлектрика Валенсии, наш первый сайт, который мы прокачали. Мало того, этот, эта же компания находится в точке, на точке гугла первый на карте. Дальше идет с Facebook страница его. И тут должно ниже подтянуть еще TikTok. TikTok, Instagram и так далее. Но достаточно того, что у нас вот есть по высокочастотным так называемым запросу наш сайт на первом месте мы заходим сюда выбираем любую услугу ознакомимся с информацией смотрим что сайт адекватный и у нас вот куча инструментов как выйти на связь с потенциальным владельцем СТО или менеджером. То есть не просто там позвонить, написать, а у нас позвонить, написать WhatsApp, написать Facebook, написать Instagram. Вы можете посмотреть ролики на YouTube и там с нами связаться. Вы можете написать нам э, в TikTok. Вы можете написать нам в Telegram. Одним словом, э, полный пул вариантов, как связаться. И это уже дает плюса, потому, потому что многие люди, имея Viber, не имеют WhatsApp. Некоторые сидят в Телеграме, некоторые сидят там. И таким образом, мы даем весь арсенал коммуникации, чтобы с нами связались. Сам уровень репрезентации говорит о том, что ребята толковые, нормальные, с ними можно работать. потому возвращаясь к этому сайту. Точнее сервис индексации. И вот мы видим, что сайт выводился не только по русскоязычным запросам в топ, а еще и по английским. Вот, например, мы видим, что на 100 позиций поднялся сайт за 2-3 недели. Ремонт пластика Валенции. Смотрим, правда ли говорит нам сервис. Вот да, он говорит нам а, правду. И вот первая позиция, вторая и вот третья позиция тоже. То есть один сайт занимает из 10 первых позиций э, практически 20%. Это говорит о том, что мы хорошо поработали над этим. Мало того, если мы перейдем в раздел пластик, ой, в раздел гугла с изображением, мы увидим, вот, что подтягивает изображение а также и сайт. Это специально делается, это не просто так, это не случайность. Это ручками SEO-специалистов прокачивается изображение, таким образом подтягивает их сюда и выдачу Для чего это делается? Для того, чтобы люди, когда шарились в гугле, они всегда или чаще всего шарятся по всем вот этим разделам и смотрят, есть ли тут какие-то еще следы этого сайта, потому что мы знаем, что часто есть и кидание, и скаминг, тобто, то есть люди не доверяет и перепроверяет, тем более если это компания новая. Далее мы, далее мы просто гуглим например, автосервис Валенсия и в раздел видео. Мы видим, что вот эти все видео, где оранжевая плажечка, это наше видео, которое я размещал. И вот мы видим вся страница в этих видео. Переходим ниже, тоже. Вторая страница также в этом видео. Вбиваем сюда, переходим в классический поиск. Опять же, первая позиция и четвертая позиция тоже на сайте. Переходим ниже, видим, что подтягивает геоточку. Ниже страница в Facebook, ниже страница в Instagram. Дальше там вот YouTube опять и TikTok еще подтягивает. То есть мы максимально выходим навстречу потенциальному клиенту, и мы это делаем и двигаемся и по английским, и по испанским запросам, и по брендам автомобилей. Вот специально делается затачивание под Opel, citroen Mitsubishi потому что Toyota, Dodge, потому что каждый владелец автомобиля часто вбивает не просто автосервис в общем, или там русско, давайте введем русскоговорящий, ну так часто гуглят просто русскоговорящие СТО Валентии. И вот, пожалуйста, вторая позиция наша, опять же, Геоточка, опять же, YouTube. То есть они видят потенциальные клиенты, что мы везде, мы открыты, мы говорим на русском, на украинском и потенциально говорим на английском, также говорим на испанском. То есть мы работаем по всем направлениям, а не просто затачиваемся под что-то одно. И вот эта индексация по ключевым фразам говорит нам о том, что также мы работаем по сотням запросов, касающихся различных работ и различных брендов автомобилей. Таким образом мы э, показываемся такому количеству э, потенциальных клиентов, что просто даже можно иногда не запускать рекламу, а заявки все равно будут падать. Как выглядит заявка? Вот я специально нашел, там их уже несколько десятков. И вот падает, э, видим откуда, Александр. Э, вот такой номер. Нужно поменять тормозные трубки на Nissan, э, Тиль, либо тильда спасибо и вот таким образом передается это до менеджеру или сразу владельцу падает он связывается договаривается и, и, все работает также мы видим что facebook также активно ведется каждый вот этот риэлс он делает органические охваты то есть сама соцсеть его рекомендует людям. И прикол в том, что соцсеть, как Facebook, Instagram и TikTok, их алгоритмы заточены так, что где это видео размещается, в ту локацию оно и пытается соцсеть показать. То есть те, кто проживает в этом городе, в первую очередь его видят. Потому чем больше мы грузим вертикальных видео, тем сильнее о нас узнают местные братва, местные люди, и они потом нас находят и связываются с нами. Также мы видим что у нас есть Instagram и вот мы видим сколько просмотров это сегодня я закидывал и вот мы видим что иногда видео стреляет на 16 на 13 на 18 Где-то недавно вот, 55 и 9 тысяч 27 30 тысяч Это все без таргетинга Если перевести на средства на деньги Чтобы сделать 60 тысяч охвата надо где-то потратить 150 евро а мы делаем в день около 100 тысяч охвата бесплатно. Просто за счет органических внутренних алгоритмов. Вот 25 тысяч. И там где-то есть видео, которое уже, кажется, больше миллиона набрало. Оно завирусилось. Вышло за границы даже Испании. Пошло в мировой мировые сети и там сейчас смотрят его уже американцы, индусы и кто только не смотрит, Япония Таким образом, мы раскрутили маховик информационной соцсети. Это специально делается, есть специальные техники, алгоритмы. Ввиду того, что мы практически больше 14 лет работаем с, этой соцсети, с этими соцсетями, мы понимаем, как и что нужно делать, чтобы даже без бюджета запускать вот такие охваты. Это все хорошо, но без таргетинга и Google рекламы эффективность именно в лидогенерации, то есть притока конкретного клиента. А вот 2,1 миллиона просмотров. Вот, вот это видео. Единственное, где было украинское написано, оно залетело там на 2 миллиона 100 тысяч просмотров. Мы видим 6 тысяч отметок. Таким образом, и тут интегрированное видео, вот все элементы, то есть там есть и адрес, и сайт, и номер телефона, и таким образом делается реклама. И это все практически бесплатно. Просто один человечек сидит и делает, снимает это все. Также мы можем посмотреть, кто крутит и что крутит в плане рекламы именно по Испании или по конкретному городу, какие услуги по СТО. И вот мы видим, что мы запускали также рекламу. Вот подтягивают оранжевые плажечки. Сразу видно, что это мы запускались. И вот видим, тут так нормальненько. Конкуренции практически нету. То есть, если сюда активно зайти, красиво упаковаться в плане иметь качественный сайт, функциональный, современный. То же самое касается соцсетей Instagram, Facebook. Поставить на поток генерацию уникальный контент. И все, можно генерировать своих клиентов просто уйма потому что испанцы этим занимаются, но очень слабо, а то, как делаем мы, не делает тут пока еще никто. Потому это уже конкурентное преимущество, преимущество, и тот, кто первый качественно начнет маслать, тот, тот и заберет большинство клиентов и будет в топе всегда. YouTube канал мы начали его вести 17 ноября 2023 года и уже видим что у нас 1,4 миллиона просмотров 5000 часов просмотров полторы тысячи, ну, практически полторы тысячи подписчиков. И вот то, что я говорил. У нас просмотра фактически, сколько людей смотрело, ну, 1,4. А показал именно сама соцсеть YouTube показала наши ролики 2,5 миллиона раз. То есть 2,5 раз миллиона показала, 1,4 миллиона посмотрела. И таким образом мы понимаем, что мы правильно двигаемся. Соцсети нам сами помогают раскручивать все это дело, потому что это так называемый цифровой авторитет компании. Чем больше тут показателей тем больше доверия, например, человек зайдет, посмотрит, ага, у вас там и подписчики, ага, у вас там и 2 миллиона просмотров, ну, то есть вы не скрываетесь, вы не кидали, вы открыты, вы авторитетны, вы понимаете, что вы делаете, вы красиво упаковались, вы красиво себя продаете, значит, вам можно доверять. Для этого и нужен вот такой сайт, он дает возможности выводить каждую услугу в Google, Чисто Инстаграму так не сделаешь. И Инстаграм это урезание себя где-то на 70% от своего потенциала по диджиталу и цифровизации, которую можно взять. При этом ну, там не нужны супермиллионные затраты, как там некоторые недоспециалисты рассказывают. Все можно сделать в стиле партизанского маркетинга. То есть недорого, быстро и эффективно. Ну, вот второй бизнес у нас это аренда автомобили и вот мы видим что мы уже даже под конкретную модель и по Испании выводим не просто по городу а по Испании всей и вот мы вбиваем аренда авто BMW 520M в Испании и вот наш сайт и вот наш фейсбук э, наша фейсбук страница еще раз раздел то есть из э, 10 позиций три позиции мы заняли бесплатно то есть а вот реклама видите спонсор это это значит что вот эти ребята платят чтобы здесь быть а мы тут висим и мы не платим за это мы просто умные грамотные и знаем как сюда попасть и люди заходят и вот уже вчера сегодня заявки падают при этом что реклама не активна мы не платим гуглу и фейсбуку на данный момент ничего а заявки идут вот и в чем фишка всего этого и это по испании это не просто по городу это по всей испании Давайте по Барселоне посмотрим. Аренда в Токио Барселоне. вот опять же. Вот эти ребята, вот я сейчас кликну, а с него с ними там евро, два, три, иногда и пять. А если так посидеть, поклассать, можно и бюджет с них связать весь дневной. И вот мы видим опять. Раз наш сайт, два наш сайт. И там, если поискать, то еще можно найти. И таким образом мы выходим по сотням ключевых э, запросов, вот и в Мадриде, и в Барселоне, Испании, ну, везде по типам автомобилей, какие Audi, BMW, Kia, Toyota, одним словом работаем полноценно по всем направлениям и по всем э, языкам, украинский, русский, английский, испанский можно сюда добавлять и другие языки, но это будет дополнительная затраты там по ресурсной базе. Но это не так и много, если учесть, сколько можно поиметь прибыли и клиентов. Ну, как-то некрасиво звучит поиметь клиента, а генерировать клиента, то те несчастные пару сотен евро это просто ничто по сравнению с выгодой и результатом позитивным, который можно получить. Вот Инстаграм также общая статистика за 90 дней, за 3 месяца, да, мы вот видим, охвачено аккаунтов 2 миллиона 200 человек, сделано показов 2 миллиона 700, ну, практически 50, то есть на 500 тысяч э, больше, чем фактических просмотров, и это все без, ну, по сути, безоплатно. Потому что мы покрутили где-то максимум на 100 тысяч охвата, и то мы там крутили, потому что э, Ресурсная база не была выделена по таргет, но за счет, за счет того, что я знаю, как запустить органические рекомендации, мы сделали вот такие показатели. Это все очень позитивно влияет на динамику, на приход клиентов, на репрезентацию компании. А вот рекламный кабинет Гугла, и мы видим, что у нас тут разделено по направлениям какие ключевые фразы мы используем. Например, СТО, то есть общий тип автосервис, СТО, и мы показываем нашу рекламу именно поэтому. Мы видим количество кликов, какой CTR, то есть это тысячу раз показало, сто раз перешли, CTR у нас 10 какая сред... средняя цена за клик. И, кстати, по русскоязычным тут цена в разы меньше, потому что конкуренции пока еще очень слабая. Чем больше будет игроков на рынке именно крутиться по Google рекламе, тем сильнее будет расти цена за клик. Потому те, кто сейчас начнут стартовать сюда, они будут иметь просто ну, феноменальную выгоду, потому что цена возрастет ну, по моим прогнозам за следующие два года где-то да, на 100% это минимум. У нас так уже было по Украине и будет тут потому что сейчас много специалистов владельцев будут открывать и двигаться именно по русскоговорящим запросам, и таким образом будет расти средняя цена за клик и так далее. Вот кабинет Facebook, а тут мы также тестируем различные направления, различные креативы, мы видим результаты, показы, клики, охваты, цену за тысячу показов, цену за один клик. Мы все тут контролируем, все анализируем, делаем оперативные а, корректировки. Таким образом получаем а, наибольший эффект. Не тот таргетинг, который запускается с а, самого Инстаграма, там за 2-3 клика это сделано для блондинок, чтобы даже а, а, девушки могли запускать рекламу просто не напрягаясь. Она относительно там, малоэффективна, но Инстаграм таким образом дополучает миллиардные прибыли. А девушки думают, что они делают очень крутые результаты по таргету. Но тот кабинет урезан где-то на 90% по своим мощностям и функционалу. И рекламу нужно запускать именно с Фейсбука. Тогда у вас будут открыты все инструментарии, подходы на целевую аудиторию и так далее.